да? Коля обидел мать, проси прощения. Грех ее родную обижать. Пока она жива, торопись ей добрые сказать. Никто тебе так не поможет, как она, страдая день и ночь. И сердечко беспокойно мается, в чем бы трудный час тебе помочь. Часто ты не замечаешь, что она печальна и грустна, порою словом обижаешь, все ниже клонится спина. Родная ведь, ей много не надо, чуточку внимания и любви. Позови ее, как в детстве, мама, и за плечи нежно обними. Коля обидел мать, проси прощения. Грех ее родной обижать, ведь Бог дал ей великое терпение всю жизнь за тебя переживать.